звука, как, во-первых, меня слышно. Поставьте по 10-бальной шкале, если есть звук и видны слайды. Я буду понимать, что все отлично, и мы продолжаем, и мы начинаем, и продолжаем дальше. Сергей 10, Женя 10. Спасибо, друзья, вижу, эта связь отличная. Благодарю за связь, хорошо. Тогда давайте начинать. Рада всех приветствовать еще раз. Да, сегодня мы тоже приветствуем евровых миллионеров компании Real Gold и вообще, кто сегодня здесь, кто для себя принял решение изучить информацию, может быть, впервые посмотреть, как это работает, да, с чем вообще, какими цифрами мы апеллируем, работаем, вообще, какие возможности компания нам дает. Сегодня мы поговорим с вами о лидерской карьере. В понедельник, во вторник вы узнали, возможно, если были на этих мероприятиях, подробно о компании Real Gold. А сегодня мы поговорим уже о пассиве, о том, как можно, делая одну и ту же работу, да, зарабатывать в 2, 3, 6 раз больше и даже в 10 и выше. Сегодня мы с вами эти моменты разберем. Перед тем, как начать, давайте я представлюсь, кто, возможно, меня не знает. Меня зовут Екатерина Метель. Я практик по продвижению MLM-бизнеса 8 лет, лидер международной компании Real Gold и команды Vipla. Любительница путешествовать, студентка по жизни и много чего еще интересного и нового, конечно, я могу рассказать, но сегодня это не тема нашей встречи. Так вот, сегодня бы я хотела вам напомнить о том, какие же источники дохода есть в нашей компании. Что же компания нам дает? Первый источник – это звеньевой маркетинг, непосредственно то, с чем мы работаем. Когда вы приходите, вы заключаете договор, соглашение подписываете и уже размещаете саму рекламно-бонусную программу. Так вот, звеньевой маркетинг – это как раз то самое начало всего пути. А реферальные, уже источник дохода, реферальные бонусы – это, давайте, может быть, немножко порисую. То есть, когда вы используете это по отдельности, это один результат. Да? Когда вы начинаете эти возможности объединять и усиливать, конечно же, вы получаете намного больше. Третий источник дохода – это лидерская программа, лидерский доход, о котором мы сегодня с вами поговорим подробно и разберем основательно. И плюсом программа Gold Plus. Представляете, да, 4 источника дохода, плюс еще те возможности, которые компания дает в качестве подарков, а подарки далеко не маленькие, да, то есть можно начинать там из часов, из телефонов, планшетов и увеличивая компьютеры, ноутбуки, фотоаппараты, машины, виллы, недвижимость, и всего очень много интересного. Вот это тоже я бы включила вот как раз в один из источников дохода, потому что если бы так вы заработали это в компании, это один большой плюс, да, а если бы это вы не заработали в компании, вы бы пошли, может быть, это себе купили. Конечно же, вы потратили тоже на это деньги. Так вот, это тоже один из источников дохода, который компания нам дает. Сегодня мы будем как раз говорить о лидерской карьере, о лидерском перспективном доходе. Вот я его как раз вот таким образом выделю. То есть сегодня мы говорить будем именно об этом источнике дохода. Перед тем, как перейти к нему, давайте вспомним, друзья, именно как работает сам маркетинг. Вот на каждом мероприятии мы с вами разбираем и смотрим саму модель. Бизнес-звено. Сегодня мы будем с вами говорить именно о 3 бизнес-звеньях, то есть это серебро, золото, платина, то есть это большой круг. Не будем сегодня разбирать биг и стартовое звено, об этом говорим мы на других мероприятиях, но я напомню вам саму модель, бизнес-модель самого маркетинга, потому что он везде единый. На всех бизнес-звеньях одна и та же модель. Только просто в зависимости от цветовой гаммы, от входа в бизнес, да, от задатка, от суммы и от, соответственно, вознаграждения, которое вы получаете по закрытию этого звена. Первый уровень ячейка всегда занята. То есть там один человек, и она уже кем-то изначально занята либо вышестоящим, либо вашим, может быть,
прямым приглашенным, которого вы пригласили в бизнес. Может быть, вышестоящим. Возможности могут быть, ну, как бы есть разные варианты. Второй уровень – это новые клиенты, либо те, которые двигаются за вами, да, может быть, они идут к вам как к вышестоящему, может быть, они идут как к личнику, тоже есть различные варианты. Но это те, кто заполняет этот уровень. То есть заполнение происходит слева направо, и здесь происходит как раз само то движение, вот на втором уровне. 4 активных ячейки. Давайте вспомним еще сам маркетинг, да, визуально, именно большой круг, потому что сегодня как раз мы с него и начнем, и его и будем через всю, так сказать, линию показывать и рассматривать, потому что на большом круге работает лидерская. Да, очень хорошо запомните, потому что серебро, и стартовая, и биг там не участвуют. Только эти 3 бизнес-звена. А на серебре у нас задаток с вами 690 евро, бонус 2070. На золотом задаток 1380, бонус 3690. И платина 3000 евро задаток и 8500 бонус. Друзья, кому интересно, какое бизнес-звено? Кто какое бы звено для себя выбрал? Может быть, не одно, может быть, в каких-то комбинациях. Напишите, кому какое звено интереснее по доходам, конечно же. Лариса, все. Угу. Татьяна 1, 2 и 3. Ну, тоже все, да, я понимаю. Елизавета 1, 2, 3. Да, друзья, все бизнес-звенья, они интересны. Причем сейчас с той акцией, да, с тем промоушеном, который запущен у нас буквально с понедельника, это возможно. Потому что сейчас, на сегодняшний день, каждое бизнес-звено, оно самостоятельное. Вы проходите серебряное звено и получаете 1380 чистыми, то есть вы получаете 100 тысяч рублей, ну, чуть больше, да, при закрытии одного звена. Потом опять закрываете, и так каждый раз. И любое вот звено можно таким образом разложить. Доходность очень хорошая по всем звеньям. На сегодняшний день вы можете их все 3 объединить, да. И сейчас те акции, которая проходит, если вы заходите на платиновое звено, вам в подарок дается серебро и золото. Представляете, да, то есть вы оплачиваете всего 3000 евро, и в бонусом вам дается 2070. То есть у вас плюсуется серебро и золото. Да, вот 1380 плюс 690. Вот таким образом компания сейчас проводит очень классные и акцию, и подарок для всех. Кто, например, выбирает для себя золотое звено, тому в подарок бонусом дается серебряное звено, то есть на сумму 690. Да? Я думаю, что это очень приятные подарки. Компания любит делать такие нам сюрпризы, поэтому очень здорово. Пользуйтесь этим максимально сами, да, и плюсом, конечно же, рассказывайте об этих возможностях своим партнерам, потенциальным и которые даже сейчас, потому что те, кто находится сейчас на золотом звене, а может быть и на платиновом, есть такая возможность, что компания и не потенциальным партнерам, да, а вам даст такую возможность для размещения в серебряном там, или в золотом звене и так далее. То есть самое главное посмотреть ситуацию, и это можно все решить. Это тоже один из таких плюсов для настоящих партнеров. Вот. Что касается лидерской программы, да, сегодня мы говорим о ней. Чтобы войти в лидерскую программу, условия входа – это именно 3 лично приглашенных. Я думаю, что когда вы выбираете, например, то же самое, там, может быть, платину, золото, да, приглашаете людей, рассказываете эти возможности, 3 человека в лично приглашенных – это, я считаю, не так много, да, то есть это всего лишь 3 человека, которые позволяют вам уже дать старт для лидерской программы. То есть на уровне закрытия звеньев вы получаете уже пассивный доход, и он начинает из раза в раз уже увеличиваться и расти. То есть 3 лично приглашенных – это минимальное условие для того, чтобы вам стартануть в лидерскую. Какие условия, да, какой доход делать по лидерской? Во-первых, доход начисляется за каждого, кто приходит к вам в звено, и плюсом за каждое его прохождение.
Если человек пришел, вам за него заплатили. Человек вышел из звена, вам тоже за него заплатили. Причем мы сейчас рассмотрим, какие даются перспективы. Да? То есть, потому что, видите, так сказать, задатки разные. Да? Сумма входа на задаток на серебро, на золото, платина, они различные. И, конечно же, оплата за лидерскую, она тоже будет различна. Чем меньше, так сказать, звено, тем будет, вот, допустим, если брать серебряное, то это 1 единица начисляется. Если золотое звено, уже 2 единицы. И платиновое 3 единицы. Если посмотреть это наглядно, да, вот, допустим, если даже человек у вас пришел со стартовой программы и переходит дальше на серебряную, он приносит вам 1 единицу. Он закрывает свое серебряное звено. Безусловно, каждый, кто пришел к нему в это бизнес-звено, также вам дает по 1 единичке. Да? И когда он переходит с серебра на золото, он дает вам 2 единицы. То есть смотрите, да, насколько вот интересны вот эти подходы, что каждое движение, за каждое абсолютно, независимо, находитесь вы в этом звене или нет, вам начисление происходит по лидерской программе. Эквивалентно той единичке, ну, то есть если в зависимости от того уровня, на котором вы находитесь, вы получаете в евро. Сейчас я вам это тоже продемонстрирую. И по платине 3 единицы, если у вас человек пошел на платиновое звено. Может быть, он не переходит, может быть, он выбирает локально какое-то одно звено. Такое тоже может быть. Поэтому видно сразу, если человек у вас работает только на серебряной программе, это всегда 1 единица. И вы понимаете, что это может быть для вас не тот результат, который бы вы хотели. Да? 1 единичка – это каждый раз по одной больше работы, как говорится. Да? Если вы уже людей своих, свою команду позиционируете на золотую программу, вы делаете, можно сказать, ту же самую работу, но получаете уже в 2 раза больше. И тоже касаемо платины. Если вы показываете людям возможность, что есть такая программа, как платина, вы получаете уже в 3 раза больше по лидерской карьере. Ну и, конечно, по доходам в том числе. То есть вы видели доходы по закрытию каждого звена. Давайте как раз эти возможности будем разбирать. То есть я сейчас вам покажу, как происходит движение. У нас есть карьерная лестница. На сегодняшний день у нас 12 уровней лидерской. Здесь продемонстрировано 10. 11 и 12 я вам покажу немножко дальше. Давайте начнем с первого. Как только вы делаете 3 лично приглашенных, вы сразу автоматически попадаете на первый уровень лидерской карьеры. За каждый дальнейший рост вашей структуры, да, если ваши 3 лично приглашенных начинают выстраивать глубину, вы получаете по 7 евро за каждого, который пришел от них. И в том числе, когда они дальше переходят со звена на звено, вы тоже получаете за них по 7 евро. Если человек переходит на серебро на золото, вы получаете двойную оплату. Если он переходит с золота на платину, тройную, да, то есть уже не 7, а 21, не 7, а 14. Как только вы приглашаете еще 2 личных приглашенных, вы выходите уже на второй уровень. Здесь команда продолжает также активно работать, и вы получаете уже по 10 евро за ту же самую работу. Да? Видите, что уже увеличение происходит, и вы получаете на 3 евро более. Вот первый, второй уровень, я так называю их больше как бы стартовыми. Вы только начинаете чувствовать, да, насколько это интересно, насколько это вкусно, потому что за каждое движение, которое у вас происходит в структуре, вы получаете деньги. Да? Это может быть каждый день, может быть через день, может быть в течение дня по несколько раз, да, и более. То есть пришло 10 человек, вы получили сразу 100 евро, если это у вас второй уровень. Если у вас первый, то 70 и так далее. Но как только вы выходите и приглашаете 2 человека, вы выходите на 3-й уровень, у вас начинается рост. Вы начинаете накапливать единицы. Если на первом-втором уровне были только начисления в евро, и как бы получается вы
делали хорошую работу, но по карьерной лестнице, можно сказать, не двигались выше, да? Вы получали только именно деньгами. С третьего уровня начисляется не только ну, как бы происходит начисление не только в евро, но еще и единиц. Вот здесь как раз каждый уровень запрограммирован, можно сказать, да, своими начислениями, своими диапазонами. На третьем с 1 по 75 единиц у вас происходит, и вы получаете по 15 евро за каждую единицу. На четвертом уровне это 76 по 300 и уже 20 евро за каждую и так далее. То есть чем выше у вас и больше структура, тем выше вы уже растете по уровню и больше получаете по лидерству. Сейчас хочу вам как раз продемонстрировать тот момент, как влияет то, что вы работаете либо с одним звеном, с видом звена, да, отдельно может быть это серебро, отдельно может быть золото, отдельно платина. И насколько это очень наглядно видно по работе структуры. То есть, делая одну и ту же работу, да, вы видите, что у вас команда, если только использовать серебро, у вас команда от там, одного человека, да, грубо говоря, до 200 практически. То есть, если рассматривать до 11 уровня, выходя на 12, конечно, там идет бесконечность. То есть там нет диапазонов, там от 500 тысяч единиц и уже до бесконечности. Пока здесь у нас нет никаких ограничений по 12 уровню. Мы рассмотрим именно до 11, то есть максималка сейчас, да, например, 200 тысяч человек, ну, до 200 тысяч человек вы можете и более, да, так вот, это только серебро. А если вы включаете золотую программу и работаете только с ней, у вас уже уменьшается количество человек. Например, было 60 на серебре, да? Как только вы начали акцент делать на золоте, у вас уже количество человек уменьшается. Вы получаете то же самое, те же самые деньги, но уже в 2 раза с меньшими ресурсами. Если вы используете платину, например, только платину, да, у вас уже в 3 раза меньше объемы по команде. Обороты тот же самый, деньги те же самые. Вы получаете так же, как и при том обороте, как вы работали бы с одним только серебром или только с золотом. Но команда уже в 3 раза меньше. А вот самое, конечно, последнее, да, вот, так сказать, столбец четвертый, где вы объединяете все заказы, и серебро, и золото, и платину. Вы делаете практически, реально ту же самую работу. То есть вы, например, рассказали возможности платины, да, человек увидел, что, разместившись на нее, он получает еще бонус на 2070 подарок, размещение серебра и золота. Конечно, он выберет платину. Он очень быстро отобьет свои вложенные средства и пойдет дальше, закрывая серебро, закрывая золото, закрывая платину. И по доходам это будет выше, по самим звеньям. И по лидерской, конечно же, это будет четвертый наш столбец. Когда команда у вас будет, например, не 60 человек, а 10. Хорошо, что это, если ладно, четвертый уровень. Но если мы смотрим дальше, 5, 6, 7, 8, 9 до 11, давайте посмотрим как раз 11 уровень. Когда команда у нас серебром 200 тысяч человек, да, 190, но при той же работе со всеми звеньями большого круга получает ту же самую сумму, а по суммам мы сейчас с вами посмотрим. Это наш, так сказать, следующий слайд, да, сейчас мы разбираем по количеству человек. Делая то же самое, только с 3 комбинациями, у вас в команде 30 человек. То есть 30 тысяч. В 6 раз меньше у вас команда, а доход тот же самый. То есть вы понимаете, что да, вы не резиновые, у вас времени 24 часа в сутки, из которых, безусловно, 8 мы еще и спим. Поэтому нужно понимать, что, чего вы хотите. Если вы хотите результатов быстро и качественно, конечно, большой акцент делайте на большие звенья. Как говорится, маленькие деньги зарабатываются большим трудом, большие деньги зарабатываются легко, а намного проще и быстрее. Вот это тот самый принцип, который заложен именно здесь. И это наглядно видно так. Если рассмотреть доход, то есть по количеству человек, вот это так, да, если рассматривать доход,
Здесь работаете вы на серебре, работаете вы на золоте или на платине, неважно. Доход будет один. Почему я и говорю, что если вы включаете все комбинации, вы те же самые деньги зарабатываете намного быстрее. И по времени, и, соответственно, по ресурсам человеческим, да, у вас тоже их меньше, но они качественнее. Смотрите, как это происходит по суммам. Тоже любой уровень, он просчитывается. Здесь математика. То есть бизнес – это, конечно же, математический расклад. Посчитал, понял, откуда деньги берутся и пошел дальше, да, действовать и работать. На третьем уровне у нас по лидерской программе доход 1125 суммарный. И если сравнить, например, с звеньевым, мы понимаем, да, что пока еще лидерская карьера не превышает доход по закрытию звеньев. Пока у нас активный доход – это звено. А вот дальше начинается интереснее, да, 4-й уровень, 5-й, 6-й, 7-й. Дальше как раз суммы растут. На 4-м уровне суммарно у нас доход превышает золотое звено. На 5-м уровне 17500 он превышает уже суммарно доход и по серебру, и по золоту, и по платине. Безусловно, конечно, вы здесь, когда будете двигаться по 5-му уровню, у вас будет прохождение там, серебра, золота, платины, вы закрывать будете их не один раз, это понятно. Я о том, что с каждым увеличением, то есть делая ту же самую работу, вы получаете доход пассивный, доход активный по закрытию звеньев, плюсом, если у вас включена еще реферальная программа, да, это стартовая, может быть, и биг, да, потому что там тоже есть свои преимущества в какой-то степени, в зависимости от тех людей, которые работают с вами. И плюсом, конечно же, Gold Plus. То есть все это вместе, ну, дает просто бомбический эффект. И лидерская здесь далеко занимает не последнюю позицию, друзья, по деньгам. Да, вот здесь расклад до 10 уровня 5 миллионов 700 евро. Если брать 11 уровень, там доход 9 250, да, ну, извиняюсь, по слайдам не успела сделать. Доход уже почти в 2 раза больше, чем нежели 10 уровень. И вот если все это сложить, вот эти все суммы, да, получается приятный доход, почти 20 миллионов евро. 12 он до бесконечности. Причем вы на каждом уровне получаете еще подарки и призы, и вы двигаетесь, у вас растет структура во всех странах мира. Если вы уже нацелены и ставите себе, конечно, хорошие цели, задачи, то я рекомендую вот этот момент, конечно, для себя расширить, потому что наша компания, да, у нас универсальный продукт золото, который работает абсолютно в каждой стране. Не надо, если вот брать какую-то классическую компанию, которая работает с БАДами, косметикой, еще чем-то, да, каким-то вот таким продуктом, которому нужна сертификация, стандартизация, то есть на каждый продукт нужно целый, ну, несколько бланков, да, заполнить, по каждому пройти вот эти все параметры, подтвердить их и только потом зайти на рынок той или иной страны. У нас этого не нужно делать. Ну, как сказать, как говорится, золото, но и в Африке золото. Со всем продуктом можно зайти спокойно на любую страну, не заморачиваясь вот с этими как раз кипами бумажек. Там у нас, что касается разных категорий золота, у нас только там 0,1 грамм, 1, 2,5, 5, то есть именно чисто по весу. Всех остальных моментов, да, то есть рассказывать не нужно. Из чего там золото, может быть, состоит, или какие-то, может быть, имеет на преимущество, или что-то еще. Мы все знаем, да, золото, оно 5000 лет назад было, есть и будет. И оно всегда, ну, как говорится, золото, оно металл богов и королей. И к этому стремиться нужно. На сегодняшний день ситуация очень нестабильна экономически. Я думаю, вы многие это понимаете, что сейчас что рубль, да, что доллар. Евро, может быть, пока еще не так, да, но я думаю, что и его коснется. Поэтому хранить свои накопления и активы в золоте – это очень надежная возможность. То есть к чему мы, конечно, с нашей компанией многих людей и призываем, показываем, да, насколько сейчас это очень перспективно. Оно было, конечно, перспективно,
на то сейчас, как складывается экономика, да, и то, что сейчас делает Китай, я думаю, вы понимаете, что доллар просто в ближайшие годы он рухнет. И что будет дальше? Ну, загадка природы. А когда вы имеете под подушкой, неважно, в банке, все в сейфовом хранилище золото, это надежность. Золото вот с таким вот форматом, оно просто сейчас взлетит в цене. Да? Не в 2 раза, не в 3, а намного больше. Вот эту динамику нужно отслеживать, понимать, да, что сейчас вообще творится. Вот это вот как раз наш пассивный доход на рекламно-бонусной программе. Буквально в 2 словах о программе Gold Plus, потому что она тоже дает свои существенные плюсы нашей лидерской карьере. Когда вы выходите на 4-й уровень программы Gold Plus, у нас есть обязательное там условие. Это размещение на золото и размещение на платину, если вы там не находитесь, да, например. То есть если ваши партнеры там не находятся. Это усиливает, то есть это тем самым усиливает, ускоряет закрытие большого круга звеньев, да, всех, причем особенно золото и платина. Доход, он масштабируется, то есть вы получаете максимальную прибыль и быстрее выходите на лидерские позиции. По уровням вы, конечно, ускоряетесь, понимаете? То есть по платине это 3 единицы, по золоту это 2 единицы. Вот только при выходе на 4-й уровень программы Gold Plus у вас человек зашел, вы получили сразу 5 единичек. Находитесь вы на 4-м уровне, вы получаете 5 на 20, 100 евро. Раз, и одномоментно у вас на кошельке появилось. 100 евро, ну, хорошая сумма, неплохая, да? А если это получать чаще, в день по 5, 10, 20, 30 раз, да, в дальнейшем у вас ускорятся будут обороты, вы уже понимаете, что у вас там вначале это было раз, может, там пару дней, раз в недельку, раз там периодичность какая-то своя, она потом начинает сокращаться, эта периодичность, она начинает почаще уже радовать вас на вашем кошельке. Где-то, может быть, там по 7-10 евро, потом по 15, по 20 и так далее. Вот. Теперь давайте поговорим, друзья, о подарках и призах. Любите ли вы получать? Поставьте плюсики, кому нравится, когда к вам приходят в гости и дарят какой-нибудь, может быть, сюрприз, сувенирчик, может быть, маленький подарок, может быть, небольшой, может быть, неважно, да, то есть все мы любим получать. Если кто не любит, ставьте минусы. Может быть, и есть такие. Все у нас люди разные. Надежда плюс, Людмила плюс, Лариса плюс, Татьяна плюс, Сергей плюс. Тоже поставлю плюсик. Потому что подарки это очень приятно, тем более, когда ты понимаешь, что ты это заслужил, когда ты выходишь на сцену и тебе дарят такие часы, да, и ты понимаешь, что как вы сработали с командой, какие вот, ну, просто гордость берет за то, что спасибо, друзья, здорово. Я уверена, что все вы вот на Кипре в ближайшее время на мероприятии получите эти подарки, да, каждый свой, который, так сказать, на который он вышел. Подарки у нас по лидерской происходят с 3-го уровня. Как только вы выходите на 3-й уровень, где начинается рост по единицам, вы получаете фирменный значок. При переходе на 4-й у вас жесткий диск. На 5-м это набор фирменных ручек, потом смартфон, да, видите, что идет такое увеличение по подаркам. 7-й это планшет, 8-й это профессиональный фотоаппарат, 9-й ноутбук и 10-й фирменные золотые часы. 11-12 я покажу вам, конечно, далее, позже. Там уже другой масштаб подарков. Вот здесь подарки у нас такого назначения, я бы сказала, да, что они нам помогают в работе. Все эти подарки, они как инструменты в бизнесе. Ну, в принципе, в любой сфере. Где бы вы ни работали, они всегда помогут. И особенно ну, в нашем формате, потому что это про продвижение в интернете, это раскрутка личного бренда. Здесь нужен и телефон, и планшет на встречах, да, и фотоаппарат, когда вы снимаете какие-то классные профессиональные ролики, ноутбук, мобильность, да, куда бы ни поехали, он всегда с вами. В любое путешествие вы всегда на связи, интернет есть везде, даже в некоторых уже есть и авиалиниях, я имею в виду на высоте птичьего полета даже и выше.
Вот. Ну и плюсом фирменные золотые часы, которые радуют и показывают нам точное время, да. Швейцарские, надежные, сколько мы их уже испробовали. Вот есть еще промоушен, о котором я не сказала. То есть если вы приглашаете за 30 дней 7 человек, причем это можно сделать в любой период времени. Если вы сегодня пришли и только стартуете, и, может быть, не рассчитываете еще пока, да, своих вот таких вот ресурсов, то понимаете, что этот промоушен вы можете сделать в любое абсолютно время. Через месяц, через 2, через полгода. Но получить свои фирменные часы, которые будут у вас на руке радовать. Вот сколько мы уже ездили, часы очень классно. Во-первых, бывало забывали, например, что если заходим там в баню, в сауну или куда-то еще, те же самые американские, ну вот эти вот не американские горки, а когда в аквапарке, да, купаешься, все вот эти вот горки и прочее, то, конечно, бывает порой забываешь. У нас такое пару раз было. Часы просто замечательные. Во-первых, непроницаемые, да, водоустойчивые. Во-вторых, сколько падали, бывали ситуации разные, форс-мажорные, все четко, то есть они не бьются. И не сказать, что там, конечно, если вы их там прям целенаправленно чем-нибудь начнете колотить, это другое. Я вам о том, что бывает иногда вот, да, какие-то ситуации, когда забываешь, когда уже реально часы с тобой на руках, и ты уже их просто ассоциируешь с собой. Ты их не снимаешь и везде ходишь с ними. Вот часы, конечно, потрясающие. Швейцарские часы надежные, идут как часы. Вот. И на 10 уровне они еще и с 72 бриллиантами. Они еще потрясающе блестят и радуют глаз. Да, не только ваш, а всех окружающих, кто рядом с вами. Что касается еще промоушенов, на сегодняшний день у компаний их много, я бы сказала, что, наверное, уже больше 10. Они на постоянной основе, что тоже очень радует. То есть вот один из промоушенов фирменных часов, да, вы понимаете, что вы пришли, вы в любое время можете его сделать. Даже если сегодня у вас 5 лично приглашенных, и вы знаете, что вы не остановитесь на расширении своей первой линии, да, раз где-то в каком-то периоде времени вы сделали за 30 дней 7 опять лично приглашенных. Вы получили часы. Вот, поэтому этим тоже приятно пользоваться. И бизнес растет, расширяется, да, и подарки у вас на руке появляются. Ну, не только на руке, а вообще в вашей жизни. И что касается других промоушенов. Есть промоушен личные продажи. Когда вы приглашаете людей в свой бизнес, да, лично приглашенных, и за это получаете, так сказать, баллы, которые отображаются в таблице турнирной на сайте, и вы растете уже по этому рейтингу и также получаете, то есть если вы в тройке финалистов, если вы держитесь в течение месяца, вы получаете смарт-кольцо. Очень тоже приятный подарок, причем немаловажный, как и все остальные, потому что, прочитав его функции и технические такие характеристики, понимая, что это тоже надежность тебя, то есть если ты его носишь с собой, помимо того, что он, можно сказать, как умный дом, он помогает вам в работе, в доме, там, если у вас все автоматизировано, помогает какие-то открывать двери, да, можно сказать так, там, это сигнализация, еще что-то. Но и вас предохраняет от каких-то воздействий внешних. Вы работаете с компьютером, с телефоном, он блокирует эти вот негативные воздействия. Ну и много всего полезного, которое почитайте в интернете, вот как раз на сайте есть описание, и по ним можете понять, что действительно в этом отношении кольцо работает классно. Если вы на третьих, ну то есть на лидирующих позициях держитесь 3 месяца, то есть квартал, вы получаете уже подарки, ну, подороже, да, так, получше, поинтереснее, может быть. Хотя можете получить и все, абсолютно. Вы можете собрать все подарки. Вот на третьем месте вы получаете смарт-часы. Все подарки брендированные, компании Real Gold. На втором месте это смарт-часы, телефон. И на первом это смартфон. Тот, кто, может быть, заметил, да, что есть у нас смартфон и в промоушене, в личных продажах, и еще также, кстати, в общих, он есть и в обычных подарках на 6 уровне. Так вот, вы что телефоны, да, можете собрать
не один, а больше, может быть, даже не два, там, 3-4 и так далее. То есть это зависит от вас, как хорошо вы выходите, да, и на вот эти вот позиции третьи, первый, второй, третий. Если рассматривать еще общий промоушен, то здесь он идет годовой, и в течение также вот этих вот одного месяца, квартала вы получаете все эти подарки. То есть пока вы двигаетесь к нему, вы параллельно собираете все эти призы и попадаете также еще в отдельную итоговую таблицу, где уже топ-10 лучших партнеров примут участие в недельном отдыхе на Кипре в нашем потрясающем отеле компании New Day. Кто был, знает, кто еще не был в ближайшее время, в сентябре, ощутит на себе, как там действительно здорово, не только касаемо погоды и природы, ну, конечно же, еще самого вот этого качества обслуживания. Когда мы приезжаем, мне очень нравится кухня, ну, то есть там много очень возможностей и плюсов, их сейчас полностью все не описать, это нужно прочувствовать на себе. И вы отдохнете, наберетесь энергии, и приехав оттуда, конечно, дадите очень мощный толчок своим всем партнерам, но и себе в том числе. Вот это по общему промоушену. Такие промоушены проводятся, конечно, у нас каждый год. И это может быть не только Кипр, это может быть другие какие-то страны, поездки. Здесь, вот, если рассматривать локально Real Gold, это первый наш такой вот промоушен. Если рассматривать наш в целом холдинг, то всегда что-то новая компания придумывает. Могут быть разные страны, какие-то разные поездки в разных видах, да. Поэтому, ну, то есть, это не говорит о том, что каждый год будет только Кипр. Поэтому выезжайте обязательно вот на такие мероприятия, причем если вы на них выезжаете, вы заряжаетесь, вы знакомитесь со всеми партнерами, да, не только своей команды, с командами других. Вы делитесь опытом, обмениваетесь опытом. И вот в этой вот синергии, да, дальше двигаетесь. И на каждом годовом мероприятии, ну не только годовом, они будут у нас намного чаще, вы будете посещать разные страны, разные какие-то вот места и так далее. То есть сразу понимаете, что одно никогда не повторится дважды. Вот, используйте эти все поездки, мероприятия по максимуму. Будьте везде. Только вам плюс, да, что вы будете быстрее и больше получать. Это 100%. Потому что на событиях люди растут. Раньше я этого не понимала, но как только я начала это делать, начала выезжать на такие события, мероприятия, сразу ощущаешь, да, то есть когда человек приезжает и передает себе ту атмосферу, это совсем не то. Но когда ты попадаешь сам и берешь из первоисточника всю информацию, ты ее уже понимаешь по-своему, и она тебя зажигает намного сильнее, нежели тот, кто придет к тебе просто ее изложит, да, поделится своими эмоциями. Да, ему было здорово, классно, но как-то вот ты в полной мере это не ощущаешь, как чувствовал это он. Вот, что касается остальных промоушенов, у нас есть еще промоушен на полгода. То есть вот смотрите, да, есть месячные, есть квартальные, есть на полгода 6-месячные, есть годовые, есть бессрочные. Поэтому какой вы для себя выберете, это уже вам решать. Так вот, дополнительный промоушен, он у нас работает именно уже больше на качество вашей, наверное, работы в плане подарков. Когда вы уже выполняете эти условия, вам компания, помимо всех подарков, которые вы получаете в процессе, дает еще возможность открытия офиса у вас в городе, у вас, может быть, в стране, да, или, может быть, возможность как лидеру открыть там, где вы хотите, помочь своей структуре. Так вот, чтобы выйти на 6-й уровень лидерской карьеры, сразу, минуя все остальные 5, вам нужно в команду пригласить 100 человек на большой круг. То есть это цифра, то есть это сделать нужно за 6 месяцев. То есть определенные есть ограничения по срокам. 6 месяцев 100 человек. Да, можете даже для себя
разделить, по сколько человек вам каждый месяц нужно делать. Ну, в среднем по 20. Плюс-минус там, да. То есть, если подумать, друзья, это не так уж и много, да, согласитесь. То есть, это реально совершенно каждый месяц с командой своей делать такие обороты. Это минимум. Вот при таком минимуме на 6-м уровне вы получаете все подарки, которые я вам показывала, да, и фирменный значок, и жесткий диск, набор фирменных ручек, смартфон и плюсом помощь в открытии представительства в вашем городе, ну или в вашей стране. И также, конечно же, вы получаете уже за каждую единицу, последующую после этих 100, по 30 евро. Если же, конечно, есть такие моменты, если вы вот в эти 100 человек делаете семерку своих личников, вы уже начнете получать по лидерской, а потом резко делаете скачок. То есть, может быть, вы дойдете до 3-го уровня, да, начнете подходить к 4-му и резко сделав вот такой товарооборот, сразу перескочите на 6-й. Вот если вы, ну, то есть вот, грубо говоря, за 93 человека, за остальные, вы еще в процессе будете получать деньги. Это так, небольшой лайфхак, я думаю, может быть, многие это понимают. Чем вы раньше выйдете в лидерскую, тем начнете больше и раньше получать. Это если мы делаем 200 человек, друзья, мы сразу выходим на 7-й уровень лидерской. Все подарки получаем, которые я вам тоже показывала. И к нашему открытию офиса вы получаете все рекламные материалы для него. То есть у вас уже, так сказать, офис под ключ. Заезжай, заходи и работай. При команде в 200 человек. Тоже на большом круге. За единицу вы получаете 33 евро. И если вы за полгода делаете 300 человек, да, то есть каждый может свои усилия, да, свои силы оценить, сколько ему нужно сделать примерно каждый месяц, а вы учитываете еще то, что полгода, да, вы в первый месяц, может быть, сделали 20, а в следующий вы сделали уже в 2 раза больше. То есть вы же понимаете, что у вас команда растет, у вас и динамика, соответственно, увеличивается, и вы можете сделать намного быстрее. Поэтому 300 человек за полгода, 8-й уровень лидерской. К открытию офиса, к рекламным материалам, да, ко всему к этому вы получаете еще набор золотых слитков для вашего франчайзинга, то есть вы можете открыть магазин в вашей стране, где это возможно законодательно. Вы узнаете, допустим, юридически все эти нюансы, да, и если это возможно, то это тоже просто здорово. То есть вы не только представительство открыли, но еще и магазин. Еще и на магазине на оптовых продажах он зарабатывает, да, ну, то есть, как еще, так сказать, дополнительный доход. То есть к 4-му еще прибавляется 5-й. Вы зарабатываете уже на продаже золота. 9-й уровень. Вы приглашаете за 6 месяцев 500 человек. Все подарки ваши. Плюсом ко всему прочему, ко всем слиткам, да, наборам слитков, к рекламным материалам, к представительству вы получаете автомобиль класса С на ваш офис. То есть в вашем городе уже начинает разъезжать машина с логотипом компании. То есть люди вас начинают уже узнавать. Появляется бренд. Вас становится больше, больше и больше. Если вы делаете 1000 человек за полгода, вы сразу выходите на 10-й уровень. И ко всем подаркам вы плюсом получаете еще один автомобиль. То есть 2 автомобиля на ваше представительство. Также брендовые, да, также с логотипом компании. У вас становится еще больше. Вот, поэтому вот этот промоушен, конечно, когда мы сравнивать начинаем, сейчас я вам покажу сравнение, они очевидны просто. Когда мы понимаем, что одну и ту же работу мы можем сделать намного быстрее, получить намного больше, потому что если сравнивать лидерскую обычно и лидерскую по промоушену, там, конечно, ну, потрясающий эффект, то есть те же самые суммы вы зарабатываете, только по скорости, по темпам они получаются быстрее, скорее при меньшем количестве в команде. Давайте как раз это и покажу вам. То есть если рассматривать именно в сочетании с промоушеном, вернее в сравнении,
то промоушен начинается у нас с 6-го уровня. Если брать обычную лидерскую карьеру, то у нас на этом уровне в среднем 200 человек, в зависимости от того, как вы двигаетесь, по каким звеньям, да, с какими звеньями вы работаете. В среднем пусть будет 200, да, то есть эти расчеты, они такие усредненные. Так вот, при промоушене на 6-месячном вам нужно 100 человек. То есть это в 2 раза меньше, чем при обычном вашем движении по лидерской карьере. Здесь вы получаете на промоушене подарком еще и офис, да, открытие представительства. Его нету в лидерской карьере, она отсутствует. То есть у вас, например, какой-то такой размеренный свой темп движения, вы работаете как-то вот, ну, как вы считаете для себя комфортным. Но не получаете, вот представительство открываете, так сказать, уже дальше по мере его необходимости еще как. А вот здесь компания, она вам его открывает, она его брендирует, и на каждом вот повышении вы получаете все больше и больше интересных плюшек. На 7-м уровне у вас команда при обычной лидерской 600 человек, при промоушене 200. То есть в 3 раза больше, да, уже. Плюсом здесь у нас рекламные материалы, ну, представительство. И идет рост, то есть в дальнейшем на 8-м уровне это уже в 7 раз увеличение по структуре, по количеству человек, по 9-му в 12 раз и на 10-м в 20. К сожалению, 11 уровня по промоушену нету, поэтому здесь мы его не рассматриваем, хотя дальше понятно, что дело у вас будет и по 11 уровню тоже поменьше, да, по количеству человек. То есть, представляете, вы сразу выскакиваете на 10 уровень, если вы делаете их еще, и более скоростными темпами выходите на 11 и на 12. Интересно? Интересно. Причем, если зная, что вы получаете на 11-12 уровне, у вас просто скорость, я думаю, увеличится колоссально. Вот это промоушен у нас на 6 месяцев. Друзья, поставьте плюсики, кому нравятся такие вот фишки и плюшки, да, которые компания нам дарит. Даже, наверное, давайте плюсики, хорошо, у нас так плюсиков много. Я поставлю тоже плюс, чтобы разделить. Евгения плюс, Людмила плюс, Сергей плюсик, Лариса. Всем нравятся такие, да, и нововведения, и дополнения, и которые помогают в работе. Ускорять процессы абсолютно всем. Александр, спасибо. Светлана, отлично. Это у нас по срокам промоушен, который я вам показала. И есть еще промоушен бессрочный. Здесь, если вы делаете структуру в 30 тысяч человек, а это можно, конечно же, и скомбинировать с промоушенами предыдущими, да, почему бы и нет. Вы подключаете там и 6-месячные, все в совокупности, и тем самым быстрее делаете и этот промоушен, который не зависит от времени. Здесь у вас подарок, это дело на Кипре, площадь 120-150 квадратных метров. Когда вы выходите на такие обороты, вы можете посмотреть, когда вы приедете на Кипр, я знаю, амбиции растут, и когда вы смотрите уже, да, глазами, вы хотите большего, вы хотите и по площади шире, там может быть и с бассейном таким вот, и с бассейном сяким, я не знаю, еще что-нибудь, разные уровни и так далее. То есть уже начинает картинка вырисовываться у вас прямо на глазах. И вы уже не хотите 120, не хотите 150, вы хотите больше. Конечно, вот на этом уровне уже вы можете доплатить, и компания вам подберет и больше. Почему бы и нет? Главное, если вам понравится что-то ярче, шире и там, потому что компания работает у нас не только сама строит, но работает еще с застройщиками. Поэтому мы можем выбрать любую абсолютно виллу, которая нам приглянется, которая нам понравится, которая будет по душе. И также мы получаем на этом уровне вид на жительство. Тоже приятный бонус. А вот как раз на 12 уровне я вам покажу, что вы уже можете получить еще и гражданство. А вот гражданство, это то, что, вот если смотреть по многим людям шоу-бизнеса, да, многие люди, которые знают цену своему времени, знают цену своим, вообще всем ресурсам, да, потому что те же самые, ладно, я перейду к этому, когда перейду, я расскажу обязательно. Вот это у нас промоушены, которые я вам рассказала.
У нас их действительно очень много, и вы выбираете любой для себя, который вам интересен. Хотите все, используйте все. Их можно делать даже вот параллельно. И понимаете, когда вы их включаете, у вас, так сказать, еще дополнительный источник дохода вырастает. То есть, делая те же самые обороты, вы получаете подарки. Подарки, подарки, подарки от компании. Компания за вашу активность, конечно, будет поощрять и вот так премировать. Теперь давайте посмотрим интересные наши уровни, которые я вам не показывала в подарках. На 11 уровне, где уже вы получаете 38,5 евро за единицу, подарок автомобиль премиум класс. Друзья, этот автомобиль, он уже идет вам в собственность, потому что есть моменты, когда бывает рассматриваем, общаемся с разными лидерами других компаний, там такой автомобиль идет в лизинг, может быть, да, кредит, еще что-нибудь, то есть разные есть условия, вот, ну, может быть, хорошая мотивация, но когда ты понимаешь, что ты каждый месяц у тебя компания будет вычитать из твоего бюджета хорошую, приятную сумму, то есть я с одним видео я общалась, ее автомобиль там, я не помню по цене сколько, но каждый месяц у нее выходила, она вычитала 80 тысяч евро, ой, 80 тысяч рублей ежемесячно. Здесь автомобиль вы получаете сразу, вы можете из него выехать, то есть у нас есть в основном холдинге автосалон, вот, из нашего автосалона вы можете выехать на автомобиле премиум-класса и уже там путешествовать и колесить по всем странам, по всему миру, быть мобильнее и строить бизнес вот так вот в движении, почему бы и нет, да, то есть все мы разные, кому-то такой стиль нравится, путешествовать, мобильным быть и быть всегда и везде, да, можно сказать так. Что касается 12 уровня, здесь у нас вилла на Кипре, то есть, во-первых, ну, повышается цена за единицу, 39 евро, и подарок вилла на Кипре стоимостью 500 тысяч евро, плюсом гражданство. Некоторые бывают, мне говорят, что зачем мне вилла на Кипре. Хорошо, может быть, Кипр вам не по душе, может быть, вы хотите в другую страну, может, хотите в своем городе. В этом случае компания все решит. Она вам и в этом отношении тоже поможет. То есть не хотите на Кипре, ради бога. Вы все равно сделали этот уровень, вы все равно получаете подарок и выбираете уже, что нужно вам. Здесь нет такого обязательного формата, да, поэтому это все индивидуально. Да, это действительно здорово, тем более виллы на Кипре, когда вы вот по ним поедете, когда вы посмотрите вот эти вот, ну, действительно, и на берегу такая вилла, и на берегу другая. То есть их очень много красивых, бесподобных мест. Даже откройте там, Google, да, загуглите эти картинки, и уже даже этим насмотритесь, поймите, насколько, ну вот, приехав на остров, да, ну, Кипр это остров, отдохнуть на берегу Средиземного моря, поплескаться вот в этой водичке, да, соленой, с семьей, с друзьями, с близкими. Тем более, если у вас есть гражданство Кипра, вы гражданин всего мира, друзья. Это действительно так. Здесь даже не буду лукавить, потому что если мы знаем, что у нас 201 страна всего лишь, да, вроде кажется, у нас такой большой, много континентов, и так вроде много всего-всего народов, стран и городов, но фактически у нас всего лишь 201 страна, из которых с паспортом Кипра вы можете въезжать на территорию 153 стран, и даже уже более. То есть, представляете, да, то есть в 3/4 у вас открыты все дороги и пути. Вы спокойно, причем вы получаете этот паспорт на всю вашу семью, на вашего супруга или супругу, на ваших детей, которым до 28 лет, и на ваших родителей. То есть, так сказать, 3 поколения с вами везде и рядом, если вы этого хотите. Выезжаете, не ждете, когда визу оформят, когда вы дождетесь, когда же там пройдет месяц-два или более, тем более, если вы хотите в Америку, может быть, вылететь, да, там на Майами, в Майами, в Лас-Вегас, Лос-Анджелес, еще куда-нибудь, там от 2 месяцев и более.
Тем более для России сейчас в связи с санкциями доходит и до 8 месяцев виза. Конечно, целый год практически ждать, ну, как-то не очень хочется. А путешествовать оно манит. Наш бизнес позволяет путешествовать, быть мобильным, быть всегда в сети, на связи, в интернете. Поэтому вот этот паспорт очень классное вот всему этому замещение. Взяли с собой, решили на этих выходных поехать, я не знаю, действительно, может быть, в Майами, может быть, куда-нибудь в Бали, в Таиланд, неважно. Все, вы уже выезжаете, у вас есть билеты на руках, паспорт, никакой визу заморачиваться просто не нужно. И этот паспорт дает еще много также преимуществ. Если вы приезжаете в ту или иную страну, у вас вот наравне с теми гражданами есть условия по здравоохранению, по медицинскому обслуживанию, по каким-то образовательным учреждениям. Вы можете даже работать на основании этого паспорта. То есть много-много-много всего очень интересного. Поэтому вот такие возможности компания дает нам только с включением, друзья, еще одного дополнительного источника дохода. Она расширяет, я думаю, что вы видите, намного-намного больше, просто в разы. Не в 6 раз, да, а вот действительно там 10, 20 и более, и более. Так поэтому, если, друзья, есть вопросы, пишите, я на них отвечу обязательно, вернусь к каким-то моментам. Ну а в завершение я хочу вас пригласить на Кипр в сентябре с 10 по 24. Мы всей командой, всеми нашими друзьями-партнерами выезжаем на вот такое замечательное мероприятие, напитаться, получить заряд, да, загореть, покупаться в море и так далее, и так далее. То есть получить эти вот эмоции на следующий весь год, да, у кого-то, может быть, они будут сентябрь, осень, зима и весна в каких-то таких прохладных участках, да, кто не сможет вырваться в теплые края. Поэтому приезжайте, заряжайтесь с нами. Обязательно. Друзья, вот кто поедет, поставьте пятерочки. Кто хочет насладиться этими всеми красотами, конечно, получить не только вот драйв, да, вот от того, что там вообще на Кипре есть, но и, конечно же, от команды вместе, познакомившись и отдохнув. Евгения 5, Лариса 5, Татьяна 5, Руслан 5. Тоже ставлю пятерочку, потому что там нужно быть. Это нужно ощутить на себе, а не по рассказам кого-то. Я вам этого желаю. Я вам желаю процветания. Вижу, что вопросов, друзья, нет. Поэтому я вам желаю процветания, успехов. Завтра мы вам расскажем, Руслан, да, наш спикер, Руслан Кагарманов, расскажет вам уже о возможностях и о компании, о юридической составляющей, о том, где компания зарегистрирована. То есть в общих всех форматах, да, о маркетинге, о нашем промоушене акции более подробно вы узнаете завтра. Ну и в пятницу у нас появился еще один вебинар. Это для Сибири, это также лидерская карьера. Приходите обязательно, да, если кто, может быть, сегодня не смог, вы обязательно скажите своим партнерам, своим гостям, потенциальным партнерам, которые бы хотели, да, послушать именно о возможностях пассивного дохода. У нас, к сожалению, только был один вебинар, поэтому сейчас, так сказать, все для вас. У нас будет теперь 2 вебинара лидерских. Друзья, спасибо вам большое. Благодарю за обратную вашу связь. Ну и, конечно, мы еще увидимся не раз, поэтому до новых встреч и всем пока-пока.